Конечно, хочется вернуться. У меня штангетти выросли, девочку похоронила, мужа похоронила два года назад. Вот. Дом сгорел, кухня летняя, двухкомнатный дом, дом, сарай. И первый раз прилетела в спальню девчачью. Молилась Богу, плакала, сидела, просила, чтобы опыт стен сохранил. И отвезу. Я не вижу вообще ничего. Я жила а? в Николаевке, константиновского района. Меня эвакуировали в Кондратов. Муж умер еще до войны, mm -hmm. а сын мельченький умер в четырнадцатом году, а старшего убили в двадцать году. Это обстрел, мне кажется. Да, это была бомбежка. Нас эвакуировали. Я у сестры жила, в нашу хату разбомбила. Ну, ви що вже звідти виїхали. Я, слава Богу, що з мене не здіваюся. І оскільки сьогоднішні наші старенькі, вони самотні, тому там їм буде запропоновано декілька варіантів, де вони зможуть пробачте, доживати своє життя.